Доктор Вадим, я столкнулся с серьезной проблемой. Начал испытывать такое ощущение, когда ты спишь и не можешь выспаться. Больше спишь, все равно не можешь выспаться. Сон перестал приносить удовольствие. В плане того, что он жизненно необходим, но он не облегчает тебе повседневного существования. И я, собственно, решил пойти к врачу-специалисту, который занимается проблемами сна. Благо, у меня такой под рукой есть доктор-сомнолог. И я задокументировал, зафиксировал весь свой процесс обследования. Сразу скажу, что, честно говоря, меня напугали, что мне придется сбрить бороду для того, чтобы получить диагноз. Но я на это был готов. И смотрите, что из этого получилось. Сегодня мы в гостях у Дмитрия Владимировича Дуйкина. Мое почтение, доктор. Здравствуйте. И я пришел сдаваться. Это очень хорошо. Скорее всего, вы пришли сдаваться ко мне, потому что вас беспокоит нарушение сна. Так точно. Да, может быть, вы еще и храпите. И такое есть. И такое есть, замечательно. А испытываете ли вы дневную сонливость? Мое постоянное кредо. Хочу спать. Это замечательно. Скорее всего, мы вам поможем. А когда вы просыпаетесь, вы не испытываете головной боли? Головные боли стали беспокоить чаще, но не на постоянной основе. Чаще они бывают, наверное, связаны с изменением в атмосфере, возможно, с усталостью. Мгм. Это не закономерность. А разбитость во время пробуждения, после пробуждения? Все время просыпаюсь не выспавшимся, не То есть отдохнувшим. можно сказать, что сон был больше не освежающий, чем освежающий? А освежающий сон происходит крайне редко. И, наверное, чаще в сезон отпуска, либо вот на фоне, когда очень длительно отдыхаешь, а в повседневной жизни просто не могу выспаться. А со стороны окружающих бывало ли такое, что вам задавали такое, рассказывали вам такое, что храпишь, как трактор, а потом раз дыхание остановилось, я не знаю, ты там дышишь или нет, не надо же уже скорую вызывать, или я еще могу с тобой еще чуть-чуть пожить. Я тебя немножечко толкнул, а ты задышал, и потом опять начал тихо, мирно храпеть. И да, и такая проблема возникала, наверное, в течение уже 10 лет последних периодически. А бывало ли такое, что вы пробуждаетесь среди ночи? Иногда просыпаюсь, но не так, чтобы часто. Не так, чтобы часто. Интимный вопрос, но раз мы уж с вами так случилось, что доктора, как у нас происходит с посещением туалета в ночное время? Иногда, редко просыпаюсь. Но не 2, 3, 4 раза за ночь. Абсолютно не каждую ночь. Да, потому что у нас при тяжелом апное, может быть, человек путешествует до туалета до 5-6 раз за ночь, и, конечно же, в это время он будет обращаться к урологам, хотя там существуют немножечко другие проблемы. Лечить простатит и аденому. Лечить простатит, аденому, брать в мазок, они там все равно что-то найдут, начнут... Если хотите узнать больше про аденому простаты, у нас есть подкаст, сейчас появится по подсказке. А скажите, пожалуйста, в семье у вас такое присутствует только лишь у одного представителя? Или же кто-то в вашей семье по отцовской, материнской линии страдал? По отцовской Дедушка, линии. бабушка? По отцовской линии бабушка, отец, тоже храп, остановки дыхания во сне. Какие-то уже обследования вы по этому поводу проводили? Нет, док, я очень долго не решался на обследование у сомнолога, самостоятельно ничего не предпринимал. Проблема не была настолько навязчивой и не настолько сильно мешала в повседневном моем режиме. И вот только последние, наверное, 3-4 месяца я ощутил, что она уже надо мной настолько давлеет, что мне сложно вообще как-то этому противостоять, и поэтому я решил обратиться. Что называется, меня она сама уже привела к вам. Сама уже подвела. Плюс еще, и, соответственно, мы не молодеем.
Соответственно, у нас снижается тонус гладкой мускулатуры в области ротоглоточного кольца, даже с учетом хорошего общего состояния, все равно тургор мышц у нас немножечко снижается. Поэтому мы можем иметь такие проблемы в будущем. По поводу комплексного понимания вашего сна, насколько вы ощущаете днем дневную сонливость в плане того, что засыпаете ли вы после еды, или же во время езды в транспорте, или же за работой с документами. В этом плане я отличник. У меня 5 из 5, 10 из 10 я засыпаю вообще постоянно и везде. То есть по шкале сонливости Эпфорта вы максимум, да, наберете? Да, я даже еще верхушку какую-то дополнительную. Да, хорошо. А храпите больше на спине или же в любом положении? Есть, по-моему, правый бок, на котором я храплю чуть-чуть меньше, но в основном я храплю и на спине, и на боку, и... С учетом всех данных, которые мы сейчас узнали, конечно же, можно заподозрить, что у вас присутствуют признаки нарушений дыхания во сне. Соответственно, для того, чтобы провести диагностику такого состояния, вам необходимо будет выдать прибор, который мы с вами выдадим вам домой. Он у нас с вами запишет ваше дыхание, запишет ваши остановки, и после чего мы его обработаем, посмотрим, насколько вы еще живы. Довольно-таки простой и очень эффективный приборчик для записи минимальных параметров для получения диагностики нарушений дыхания во сне. Да, он пишет всего лишь 4 параметра. Здесь у нас будут записываться данные по пульсоксиметру, это количество кислорода, сатурация, пульс будет считаться. И сейчас мы будем сюда оденем небольшие конюльки. Здесь у нас будет идти дыхание, храп, воздушный поток. Эти 4 параметра нам достаточно для постановки диагноза апноэ во сне. Но это, естественно, является не полным, так сказать, спектром диагностических возможностей в сомнологии и получении диагностики. Есть еще более совершенные приборы, такой как компьютерный сомнограф. В принципе, если мне этих данных будет недостаточно, я могу предложить вам провести более расширенное диагностическое обследование, компьютерную сомнографию. Она практически такая же, тоже там есть 2 датчика, но данных записывается больше. Если же мне и тех данных будет недостаточно, тогда я вам предложу провести полисомнографию. То есть вопрос, извините, то есть пока бороду можно не сбривать? Пока бороду можно не сбривать, поэтому мы идем от противного. Да? Можно было и сразу сбрить, и нацепить на вас сразу эти 30 датчиков, и весь вот этот вот ящичек надеть на вас, было бы очень симпатично. Но пока мы вас пощадим и проведем эту диагностику респираторным мониторингом. Доктор, вот вы сказали респираторный мониторинг, компьютерная сомнография, компьютерная полисомнография. А можете на пальцах это объяснить? И На пальцах, в принципе... разница, извините, разница Да. еще вот, что оно мне станет по деньгам. Да? Да. Если говорить простым языком, насколько он простым может быть у нас у медиков, в принципе, все знают ультразвуковое обследование, да, УЗИ. И все знают, что такое МРТ, магнитно-резонансная томография. Но вот проведение респираторного мониторинга по совокупности данных, которые мы получим, будет равняться УЗИ. Угу. Компьютерная сомнография будет равняться компьютерной томографии. Угу. А МРТ – это уже полисомнография. Угу. От этого будет, соответственно, зависеть и ценовая политика вот этого проведения исследований. Надеюсь, понятно. Следующий вопрос. Док, как мне подготовиться к исследованию? Вот сейчас вот вы мне выдали его, мне как-то надо какую-то гигиену провести, мне нужно там, Да, у меня есть... душ принять или еще что-то там, наоборот, засыпать, перед телевизором нельзя, там что-то нельзя кушать, нельзя пить. Давайте рекомендации. Так, в принципе, всем мы выдаем вот такие вот памятки для исследования. Камера, а где она? Там же. Нет, это мониторчик приклеенный. Всем пациентам мы выдаем вот такие вот памятки. В принципе, здесь написано, сейчас я вам прочитаю, чтобы долго не думать и не экать. Не спать в течение дня перед исследованием. Не принимать алкоголь, кофе, чай, различные колы и газосодержащие напитки. Не принимать успокаивающих снотворных препаратов в течение дня перед исследованием. Смыть лак и коротко подрезать ноготь на указательном пальце левой руки.
Это просто не то, что величайшая проблема оказалась, как оказалось, просто, когда приходят женщины и узнают про это, Это начинается еще хлеще, чем сбрить бороду мужику. тут такая начинается история, а я не знаю, что делать. Шелак. Да, вот это, они меня пытаются чуть ли не расстрелять. Как? Мне один палец, вот это, я только что вчера сделала. Я думаю, да, Начинаются торги. да, я говорю, ну что же мне сделать? В плане безопасности могу ответственно заявить, что проведение обследования никоим образом не является серьезным для угрозы жизнедеятельности или здоровья человеку. Это просто такой гаджет, который надел и поспал. Угу. Как часто проводить исследования? Ну, данное обследование не рекомендуется проводить довольно-таки часто. Оно, в принципе, проводится один раз для постановки диагноза. А динамика? А в динамике уже предлагается лечение, после которого эти состояния уходят. Угу. Если бессонница у человека прошла, то не надо никакого обследования. Понятно. Если ноги перестали у человека беспокоить, синдром беспокойных ног, то и обследования никакого не надо. Если у человека апноэ сна, и он получает СИПАП-терапию, там уже идет динамика по лечению СИПАП-аппаратом, считывание данных СИПАП-аппаратом. Угу. Можно ли там через 5, через 10 повторить В удаленном периоде. обследование, а как сейчас? Ну, вот таким вот образом. Понятно. А как, в каком виде вы мне будете давать результаты? Ну, расшифровку свою. Как заключение или какое-то подробное там? Это будет подробное заключение на А4 с описанием всех параметров, что о чем говорит. Потому что параметры довольно-таки не на слуху у обычного обывателя, поэтому они все должны быть, ну, желательно расшифрованы. И они довольно-таки простым, понятным языком расшифрованы, что такое индекс апноэ, гипопноэ, ИАГ, коротко, что такое ОДИ, или по-нашему там дистресс индекс, снижение сатурации и так далее, и так далее. Там, что такое активное пробуждение, автономное пробуждение АП, ААИ, да, например, вот в этих параметрах. Там это идет вся эта расшифровка, плюс еще на консультации проведем показательный, так сказать, момент в плане диагностики вашего дыхания и посмотрим, насколько вы все это хорошо спали, дышали, и выдадим вам это на бумажном носителе, в PDF, как хотите. О, очень исчерпывающе, спасибо. Покажем? Конечно, покажем. Сейчас вот здесь вот и сразу и наденем. Его надо будет надевать у нас во время сна. Когда вы уже ложитесь спать, мы его запрограммируем на работу, когда он у нас сам самостоятельно включится. Не надо никаких кнопочек никуда нажимать. И сам у нас выключится. Мы его тоже поставили на время выключения. Если вдруг вы боитесь, что он у нас слетит, то здесь можно будет наклеить лейкопластырь, можно гипоаллергенный, можно и здесь тоже его обклеить и провести. Теперь самое интересное. Это канюли. Да? Канюли, которые у нас будут записывать ваше дыхание. Держите, чтобы не упали. Ну, в принципе, ну, как, по большому счету объяснять долго не надо, да? Туда за уши. Затянул. И здесь лейкопластырем тоже можно вот будет тоже затянуть, чтобы в течение сна у нас не было. Ну, вот таким вот способом вы сегодня у нас проведете ночь. Хочу сказать, что, во-первых, эта штука, в принципе, особо не мешает, за исключением пары проводков, но они гибкие. Во-вторых, она не неприятная, то есть нет каких-то дискомфортных ощущений или еще что-то. Да, соответственно, спать можно как угодно. На боку, как человек любит, на животе, на спине, переворачиваться. И вы сказали мне в кулуарах, что достаточно хотя бы, чтобы 4 часа он записывал. Минимум 4 часа любого диагностического аппарата необходимо для постановки. Отлично, это как раз примерно то, на которое я сплю в будни. Да, то есть у нас еще и недостаток сна, да, присутствует. Ну, конечно, а потом, что мы засыпаем. То есть, получается, я сейчас вот так вот еду домой. Ну, если вас не остановят в Ладно, пункте. я вас понял. Значит, сейчас я это дело снимаю, и дома я его надеваю, проводим измерения, и увидимся тогда уже в следующий раз, когда появится расшифровка. Да. Отлично.
Не переключайтесь. Все ли понятно по использованию прибора? Я в целом понял, достаточно простой прибор, я понял механизм, все. Единственное, что у меня опасения, я когда-то вот, например, надевал холтер, смат, там, они сами по себе включаются, да, там какие-то моменты, вдруг ночью это меня напугает, или я как-то буду там просыпаться. Во-первых, он работает в бесшумном режиме. Во-вторых, он ничего не сжимает и ничего не сдавливает, в принципе, не доставляет никаких больших неудобств. Вы им можете использовать и лежать в любом положении тела, которое вам будет удобно. В принципе, все, никаких побочных явлений быть не должно. Хорошо, спасибо. Я закончил свое исследование, и сейчас я передам назад этот волшебный приборчик доктору-сомнологу. Ночь я провел абсолютно спокойно с ним, он мне не мешал, не беспокоил. Как уснул, так и проснулся. Ночью не просыпался. Док, возвращаю, спасибо. Пожалуйста, приходите еще, обращайтесь. Все, теперь я буду ждать заключения. Доктор обещал через сутки мне его прислать. И в бумажном виде можно получить, и PDF на прям телефон. Здравствуйте. Хотелось бы вас поблагодарить за проведение такого амбулаторного обследования. Что мы с вами в итоге получили? Давайте обратимся на экран, посмотрим хорошо ваше дыхание. Довольно-таки очень простое и понятное в интерпретации данных. Вот верхняя граница – это ваше дыхание, вторая строчечка – это ваш храп, следующая строчечка линии, вот эта синенькая, это у нас сатурация кислорода, а ниже это у нас вот это вот АП, это активация пробуждения головного мозга. На экране у нас представлена довольно-таки нормальная картина дыхания. Вот если мы разобьем, сделаем разбивку 5-минутную, довольно-таки хорошо видно. Вдох, выдох у человека происходит, вдох, выдох. Равномерно. Да, равномерно. Небольшие скосы по дыханию присутствуют. Элементы храпа тоже присутствуют. Кислород у нас замечательный. Все хорошо, но иногда происходит активация головного мозга, то есть активное пробуждение. И таким вот образом, если мы просмотрим все ваши стадии сна, они у нас прошли довольно-таки хорошо, без каких-то ужасных остановок дыхания во сне, что может говорить нам о том, что у вас, в принципе, показатели в норме. Давайте мы посмотрим еще более точнее. За время проведения респираторного мониторинга зарегистрировано 422 респираторных события, из них всего лишь 14 апноэ обструктивного генеза, 4 эпизода центрального генеза, что, возможно, в вашем молодом возрасте говорит о излишней неврологической нагрузке, эмоциональной напряженности, излишней рабочей деятельности, активной деятельности. И количество сна, конечно, у нас было маловато, потому что работал он всего лишь 5:40, а время, которое нам записалось, 5:08. Достаточно для интерпретации данных любых диагностических сред вот этих вот около 4 часов. В принципе, мы уложились и нормально. Поэтому индекс апноэ-гипопноэ ваш составляет 2,5 остановки в час, что составляет норму, потому что норма у нас является до 5 остановок дыхания в час. Количество кислорода у нас тоже не особо страдало, является 0,6 в час, это тоже абсолютно хорошая, красивая норма. Индекс пробуждения, вот этот вот ААИ, 50 в час. Здесь, конечно, имеется вопросы к неврологическому составляющему этого аспекта. Поэтому необходимо сходить в отпуск, отдохнуть, отспаться. Я буквально завтра уйду. Да, кстати, завтра вы и уходите. Поэтому, в принципе, все нормально. Как раз отправлюсь, смонтирую видео, и большое спасибо вам за исследование. Да, из интерпретации. Поэтому с учетом этих данных мы можем сделать вывод, что проведение обширного большого диагностического обследования, как полисомнография, в таком случае и не требуется. Борода остается. Борода остается. Очень хорошо. За это отдельное спасибо от моего барбера. Это да. Тогда... Мы можем посмотреть и тяжелую форму. Да, покажите на сравнение. Если мы возьмем и рассмотрим тяжелую форму апноэ сна, то вот перед нами истинная картина тяжелого, хорошего
такого стандартного обструктивного апноэ сна, которое сопровождается вот такими вот остановками дыхания. Вот здесь у нас вдох, выдох. Потом раз, обструктивное пошло состояние, когда верхние дыхательные пути у нас спались, и у нас идет острое респираторное событие в течение 30 секунд. Потом человек обратно вдыхает, пытается вдохнуть, и опять у нас идет остановка. Программа вам как бы подсвечивает. Да, программа подсвечивает. И как раз очень хорошо видно, что сразу после остановки дыхания идет резкое падение кислорода до 83% в течение 46 секунд. И активация головного мозга на вот эти вот проблемы. И если, чтобы было помощнее видно, вот так вот у него была самая максимальная остановка дыхания 2 минуты 10 секунд. Вот такая вот штуковина. Естественно, у него очень характерные пилорообразные дуги вот этого снижения количества сатурации. То есть, то нет, то есть, то нет. То снижается, то повышается. Это тоже чревато для проблем с сосудами, для гипоксических состояний, для развития атеросклероза, инсультов, инфарктов и так далее. И вот такая картинка, представляешь, вот всю ночь она у него происходит. Вот эти все остановки, дыхание происходит у него и так далее. Довольно-таки типичное состояние тяжелого апноэ во сне. Если мы сейчас нажмем на отчет, то мы здесь увидим в этом отчете, что высокий риск развития апноэ во сне, АХИ у нас 48 остановок дыхания в час. Кислород у нас падал до 72%. Вот это голодание. Средний у него 93%. А максимальная продолжительность апноэ 142 секунды. Тяжелое апноэ, которому показано проведение СИПАП-терапии, неинвазивной вентиляции легких, что он, кстати, у нас сейчас в отделении получает. Пока радуется. Спасибо. И возвращаемся в студию. У меня на руках заключение от доктора-сомнолога. Вот оно на 5 практически листах. Я также получил PDF-файл на телефон от него по WhatsApp. И моему удивлению не было предела. Что я получил? Здесь подробный результат, и здесь расшифровывается индекс апноэ, гипоапноэ, индекс десатурации кислорода, индекс пробуждений и тому подобное. Я не буду вдаваться сейчас в подробности технические, но получается какая история? Апноэ у меня, слава богу, нет. Вопрос только остается в том, что часто пробуждаюсь, часто просыпаюсь, и вызвано это, как сказал мне специалист, вызвано это тем, что переутомляюсь, мало сплю и много нервничаю. К сожалению, работа такая, стресс и тому подобное. Поэтому поведенческая терапия. Надо исправлять, во-первых, по образу жизни, гигиена сна, соблюдение. И чтобы избавиться от храпа, как звукового феномена, доктор рекомендует похудеть. Похудеть на 10-15% от массы тела. Это достаточно большие цифры. Надо сказать, что я посчитал, это примерно 15-20 килограмм мне придется похудеть, но я думаю, что все в моих руках. В зал я записался, скоро он будет открываться, я жду не дождусь. И поэтому следите за дальнейшими результатами, расскажу, какие будут дела, какие будут успехи в этом направлении. А еще я попробую со своим храпом обратиться к доктору Полянскому непосредственно, который обещал мне с помощью иглорефлексотерапии полечить храп вот именно как звуковой феномен, чтобы, как говорится, не раздражать себя, своих домочадцев, соседей. Вторую половину. Да, вторую половину своим храпением. На самом деле, я верю в доктора Полянского и тоже будем документировать лечение. Увидимся в следующем выпуске. Компьютерная? Это КТ. Понятно. А ты можешь это полностью сейчас сказать? Еще раз ответь.